Вот они, 3 сакуры. Ну ладно. Ух. Вот это Мега Марс. Мог бы и 5-ю, конечно, доставить уж тогда, но это просто космос. Мега занос, разрыв, ребята. Просто я сегодня не ожидал, что будет. Все, давай. Добьем его сегодня, наверное. Еще. Просто разбомбить решил сегодня. 3 сакуры. Давай еще. Еще давай сакуры тогда уж. Просто мега занос сегодня в сакуры. Ребята, я в шоке в легком. Поставил бы, конечно. Давай, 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 давай еще. Пожалуйста. Я просто бы сейчас описывался бы. Что ж ты сакуров-то не ставишь-то? Девочки, голубушки, где ваши? Давай еще одну. Еще одну. Решил сегодня по линиям набомбить, я так понял. Вот это поиграли сегодня. Что происходит вообще? Давай повторим. Да, Сакура мне сегодня не показал серединку. Я сегодня...
Ну, как-то так, ребята. Становимся. До 260, я думаю. Это чудо будет. Было бы. Ой. Где же эти сакуры были, когда была мега призовая? Вот это, конечно. Сегодня все, что надо, то сделано. Еще один ударчик. Нет, еще 5 ударчиков. И еще один.